Всем привет, дорогие зрители! Сегодня я вам расскажу, как установить чит клиент Нодус на Minecraft 1.5.2. Начнем. Скачиваем с сайта. Я вам скину ссылку в описании. Скачиваем с Яндекс Диска. Скачать. И у нас оно сохраняется. Вот вы видите тут, что в левом нижнем углу у нас начинает сохраняться файл. Так, ждем. Я вам расскажу подробно, как его установить. Пока у нас скачивание мы должны нажать кнопку Windows, где такой флажочек, что нарисован. Windows и R английскую одновременно. Или русскую K. И у нас выходит такое окно. В нее впишиваем. Вписываем. Простите. Процент. дата. Дата. Процент. И нажимайте ОК. OK. Сейчас, там меня зовут, я на, на несколько минут от... Так, я вернулся. Так, мы открыли папку апдата. Тут находим папочку .minecraft. Открываем ее, заходим в bin. Не удаляем тут Minecraft. Вот это. Если у вас будет написано Minecraft Jar, то удаляем его. Так, вот, удаляем. К этому времени у нас скачался файл. Вот он. Ждем, пока включится. Вот, он включился. Тут есть такая, такой Minecraft Jar. Берем его и вносим сюда. Все. У нас все установлено. Можем спокойно закрывать эти. Так, я пока это сделаю, удалю это что? Так, не, не обращайте внимания. Я удалю этот модус, чтобы не захламлять компьютер. Не да. закрываем. Можно теперь открыть Майнкрафт. Открываем. Войти. И можем испытать работу чит-клиента на сервере. Так, я пока сделаю на паузу, пусть у меня про прогрузится, а все. Значит, на паузу ставить не обязательно. Тут у нас появляются две такие кнопочки, две. Этот чит работает как в, в одиночной игре, так и в сетевой, только там некоторые функции не работают. Я, я сейчас объясню вам. Так. заходим в Google. Google. Google.ru Google. Oh, Сейчас включится. Просто у меня старый компьютер и что-то грузится долго. Так, ладно, я пока поставлю на паузу. Так, все. Она включилась быстро у меня. И пишем. Мониторинг серверов. Мониторинг. сервер серверов. Майнкрафт 1.5.2. Ну, и, если у вас другие версии, то, следовательно, вы другую версию выбираете. В этом инци нет. Секунду, я, я правильно мониторю серверов Майнкрафт. А вот, вот так Мониторинг серверов Майнкрафт. Я сделаю на паузу и на... вот тот сайт сервера слэш нет сервера черточка майнкрафт .ру. так тут вы найдете множество серверов по вашему вкусу так тут выбираем версию 152 Нет, тут есть разные функции, вы можете их выбрать. Сервера, например, пиратские сервера. Так как у меня пиратка. Так, выберем один сервер какой-нибудь. Шкалорадский. Давайте вот это. Ремикс крафт. Дюп разрешен. Открываем Майнкрафт. Сетевая игра. Добавить. И пишем IP 144.76.234.194. Два, пять, шесть, пять. Готово. Так, вот открываем это и отключаем. Что? Я забанен. Послушаю. А, ЮКОТИ, да. Ох. найдем, пожалуй, другой сервер. Я пока найду другой сервер, IP того сервера, который я найду, скину вам в описании. Так, я вернулся. Вот IP нового сервера. Если хотите, ставьте на паузу, списывайте. Или же я скину вам в описании. Тут разрешен. Тут есть порядки. Паркур, Хангер Геймс, Голодные игры, и так далее. Так, заходим на этот сервер. сетевая игра. Вот. Тут разрешен дюп. Просто э, держите в руках этот предмет для дюпа. Слэш и пишите мор. И все. Так, подключиться. Так, я на минуту остановлю запись, чтобы зарегаться. Так, я зарегался. Когда мы в первый раз это делаем... Так, стоп, что мне кидают? Томат, не кидай мне это. Мы зашли в первый раз в игру с чит-клиентом Nodus, и нам высвечивается такое окошко должны открыть букву Y. Y жмем. Так G, и Close ну, Вот так. Ну. Открывается меню чита. ФПС проседают. Так, стоп. Я пока на па паузу поставлю. Так, все, я вернулся. Так, вот и это... тут у нас показывается первый меню чита. Я, например, радар сделаю сюда. Так, очень сильно лагает. Да, ставь ста, все. Так. Жди.